Алиса, стоп. День добрый. Вечер добрый, точнее. Всем, кто меня слушает, мы в прямом эфире каждую пятницу в 6 часов по Москве. Иногда мы пропускаем, к сожалению, иногда по зависящим, иногда по независящим от нас причинам. Вы задаете вопросы, я отвечаю, говорим о программировании, о менеджменте, о карьерном росте, о философии. Все, что вас, программистов, беспокоит, и то, в чем я вам могу как-то помочь. Вопрос первый задает Денис. Можете ли вы работать с женщинами-программистами? Нет ли у вас к ним предвзятого отношения? Денис сразу в лоб с провокационным вопросом. У меня, безусловно, есть предвзятое отношение к женщинам во всех сферах деятельности, потому что они другие, они от нас отличаются, и, безусловно, к ним нужно относиться не так, как к мужчинам. Так я считаю, как прожженный сексист. Я отличаю мужчин и женщин. Мне кажется, это два разных вида человеческой породы. В области программирования, в той модели, в которой мы работаем, зачастую трудно понять, кто перед нами находится. Мы работаем через GitHub, через тикеты, через систему обезличенного программирования. Кто присылает pull request и кто стоит за этим pull request, сказать порой сложно. Не всегда в профиле человека указан его пол. Поэтому мы стараемся не обращать на это внимания в итоге. Со временем, с годами работы привык я уже не обращать внимания и не вникать в то, кто присылает код. А в остальном, я уже писал когда-то на своем блоге, я считаю, что у женщин склад ума более, как это сказать, гуманитарный, и им точные науки, типа математики и программирования, по идее, даются сложнее вследствие гуманитарного склада ума. И поэтому, если у них получается писать код на том уровне, на котором пишут все остальные, а мы только такой уровень и принимаем, мы никому поблажки не делаем, мы никому не уступаем, будь он какого-либо пола или какого-то другого цвета кожи, отличного от нашего. Нам все равно. И у них, если у девчонок получается так же писать, как пишут все остальные, то это здорово, они молодцы. Я понимаю, что для них это двойных усилий требует. Они в два раза молодцы, чем все остальные участники проекта. Так что я их уважаю вдвойне, женщин-программистов. Дальше вопрос. Часто слышу от бэкэндеров, что фронтенд не настоящее программирование. Не понимаю, чем бэкэндер, выполняющий обычные бизнес-задачи, отличается от такого же фронтендера. Как считаете вы? Я думаю, что разница между фронтендером и бэкэндером в том, насколько серьезно тестируется софт, который они пишут. У меня небольшой опыт и общения с фронтендерами, и бытия фронтендером. Но по своему небольшому опыту я знаю, что фронтенд – это территория такого грязного кодинга и в основном ковбой-кодинга, где что-то пишем, что-то работает, попадает в продакшн и как-то запускается. У фронтендера более щадящая среда выполнения. Современные браузеры выполнят что угодно. Как бы вы ни написали код, в большинстве случаев как-то это сойдет. Безусловно, серьезные JavaScript ошибки будут останавливать выполнение, но в целом это среда куда менее жесткая, чем Java Backend, где эксепшены, остановка, в общем, все жестче. И тесты никто не пишет для фронтенда в основном. Или поправьте меня, может быть, я не совсем точно понимаю, как живут фронтендеры, но, по-моему, они тесты не пишут, потому что не умеют, и никто от них их толком и не требует. Написать хорошую систему юнит-тестирования для веб-приложения, фронтенд-тестирования, это задача на порядок сложнее, действительно на порядок сложнее, чем написать юнит-тесты для бэкенд-приложения, где это вопрос нескольких минут. Там нужно каким-то образом разобраться, как запустить JavaScript-машину со стороны браузера, убедиться в том, что юзер нажал на нужную кнопку, что вся эта машина запустилась, еще и на разных браузерах. Совершенно другая история. Поэтому отношение к фронтендерам такое. Вы,
клеите как попало, и как-то это работает. Поэтому вы как бы недопрограммисты. А вот мы бэкэндеры, у нас система и деплоймента серьезная, и юнит-тестирования, и интеграционные тесты у нас есть. А у вас всего этого нет. Думаю, что вот в этом причина. Дальше. Вы сами придумываете свои курсы в ВУЗе, вопросительный знак. Как приходите к этому? Что используете в подготовке? Бывает ли так, что разрабатываете курс и предлагаете его вузам? Прошу дать совет начинающему преподавателю. Начну с конца. Да, в основном так и бывает. Я сначала разрабатываю курс, но не целиком, а только силабус, только 3-4-страничное описание курса. И предлагаю в вузе тем людям, которые отвечают за программу для студентов. У меня с ними контакт есть из нескольких вузов. Иногда они отказывают, они говорят, нам такой курс не подходит, или мы уже такой читали, не зашло, или, может быть, это не пойдет в этом году, попробуем в следующем. Всегда некая торговля, и иногда мои курсы не берут. Но продолжаю в том же ключе, иногда берут. Вот так это происходит. Я думаю, что это и задача преподавателя – заниматься тематикой. Вы как преподаватель должны быть одновременно ученым. Я считаю, что нельзя быть преподавателем только преподавателем. Вы должны одновременно с этим исследовать ту тему, в которой вы находитесь. И если вы ее исследуете, у вас неизбежно возникнет проблематика, о которой вы захотите рассказать студентам. И отсюда родится курс. То есть быть чисто преподавателем, который прочитал чьи-то книги, изучил чьи-то темы, а потом это доносит до студентов, это первый уровень, базовый. Но нужно подниматься дальше на второй уровень, где вы имеете что сказать, потому что вы не согласны с тем, что существует в индустрии. У вас свое видение, вы хотите как-то по-другому, у вас есть что сказать, вы над чем-то работаете. Тогда и студентам будет интересно вас слушать. Что я использую в подготовке? Я использую то, с чем я работаю. Вот, например, сейчас я хочу сделать курс по юнит-тестированию. Потому что я написал книгу о юнит-тестировании Angry Tests. Почему я написал книгу Angry Tests? Потому что я тестирую. Я пишу тесты. Почему нужно было писать книгу? Потому что когда я тестирую и пишу тесты, я вижу, как плохо пишут тесты окружающие меня программисты, и я в том числе. Я вижу, какие ошибки мы совершаем. И я вижу, что в книгах об этих ошибках не сказано. Я вижу, что фреймворки юнит-тестовые эти ошибки не запрещают совершать. Ну, например, в JUnity, популярном фреймворке для Java, есть два популярных способа инициализации тестов. Setup и Teardown. Два метода в JUnity. Я считаю это антипаттерном. Я считаю, что использование и первого, и второго – это грубое нарушение принципов правильного тестирования. Вот я не согласен с индустрией. В индустрии все с удовольствием оба этих метода используют. Я не согласен, я попробовал запретить их в своих проектах. Мне понравилось, как выглядят мои тесты после запрета инициализации, деинициализации тестов. Я написал об этом в книге, одну из глав посвятил этой тематике, несколько страниц. И отсюда пойдет курс. То есть сначала проблема, сначала что-то не работало, сначала я не согласен с тем, как JUnit видит мир. А дальше все как следствие. Дальше. Вопрос. Когда вам тяжело, вы ищете ответы на свои вопросы во внешнем мире? Путешествия, еда, женщины. Или во внутреннем медитация, разговор с самим собой, разговор с Богом. Чем они отличаются друг от друга, я не знаю. Часто ли вы говорите с вашим Богом? Вы знаете, я последнее время и разговор с самим собой, и разговор с Богом заменяю разговором с ChatGPT. Он лучше любого психолога и любого священника справляется с психологическими проблемами. Задаем ему вопрос, что-то мне не в настроении сегодня, что-то мне депрессия, что-то меня не туда меня ведет моя душевные мои устремления. Он прекрасно раскладывает все по полочкам, предлагает решения, объясняет, почему так происходит, лучше любого психолога. Вот последнее время я им пользуюсь.
Ну, как последние? Последние несколько месяцев. А так, конечно, да, я ищу во внутреннем мире. Внешний мир, он мало чего может дать. Там оттуда проблемы приходят. А из внутреннего мира, наверное, решения приходят. Так что ChatGPT. Пробуйте его. ChatGPT это аккумулированные знания человечества по разным вопросам. А вопрос душевного спокойствия – это, наверное, номер один вопрос, который волновал человечество на протяжении всей его истории. И, конечно же, люди об этом писали. Конечно же, всякие Шопенгауэры и Киркегоры написали сотни страниц на эту тему. ChatGPT прочитал все эти тысячи и сотни страниц, сложил воедино и может вам сказать очень коротко и по делу. Дальше. Нужно ли документировать свои функции в коде? Вопрос Максим задает. Да, нужно документировать, но документируйте функцию, а не ее внутренности. Внутри функции мы комментарии не добавляем никогда. У нас даже в нашем Java-коде запрещены комментарии внутри тела функции. А над функцией мы, конечно, пишем объяснение того, что происходит, даем, может быть, ссылки на вспомогательные ресурсы, которые нам помогут понять, о чем функция. Это обязательно. Дальше Дмитрий спрашивает. 3 года стажировался и взяли в штат. Старые разработчики пытаются саботировать. Говорят, чтобы я меньше и спокойнее работал. Что делать, чтобы не скучать? В open source пока опыта нет. Тут даже вопрос так написан. Что делать, чтобы не стучать? Но я думаю, это скучать, хотя стучать тоже подходит. Что делать, чтобы не скучать и не стучать на этих разработчиков, я так понимаю. Никакого варианта, кроме open source, кроме собственных проектов, я вам не подскажу. Меня, кстати, удивляет эта ситуация. Я не могу себе представить, что реально так происходит, и вам действительно разработчик говорит: меньше, спокойнее работайте. Я бы на месте старых разработчиков, наоборот, на вас бы переложил много работы, и пускай бы вы ее делали, а они бы скучали. То есть, скорее всего, вы здесь как-то хитрите и рассказали не совсем ту ситуацию, которая происходит. Саботируют обычно взрослые, те, кто умеет это делать. А молодежь приходит и впрягается, и пашет, и часами пишет что-то, что никакой пользы не приносит. На них наваливают работу, делают из них, как обычно, как в любой системе старший и младший. Дальше. Работал QA Automation в Касперском и Ядро. Но понимаю, что не могу стать сильным техническим специалистом. Высшего образования нет, способностей тоже нет, Никита пишет. Как лучше поступить в такой ситуации? Если способностей нет... А как вы понимаете, что у вас способностей нет? Откуда такой странный диагноз самому себе? Нет способностей. Вам кто-то сказал об этом? Как лучше поступить? Вы должны как-то самому себе выдумать некую метрику успешности. Вы там поработали, понимаете, что не можете стать сильным специалистом. Как будто бы в этом всем звучит внешняя оценка, а не ваша внутренняя. Кто-то вам сказал, что вы не станете специалистом, что у вас нет образования, что у вас нет способностей. И вы поверили в это и с этим диагнозом ходите от врача к врачу. И вот ко мне пришли с этим же диагнозом. Попытайтесь сами оценить себя. И тогда напишите нам сюда, приходите в следующий раз и напишите, почему вы думаете, что у вас нет способностей. Например, вы можете сказать: я пошел на форум по тестированию на Reddit. Там есть такие форумы, где люди обсуждают тестирование. И написал там 50 комментариев за последний месяц. И все 50 комментариев были негативно оценены комьюнити, все меня задаунвоутили, и никто не лайкает меня, и никто не ценит мое мнение. Вот вполне себе метрика. 50 сообщений, из них 0 интересных, то есть вы ничего не понимаете в тестировании, вы ничего нового не можете сказать, вас комьюнити даунвоутит, вы абсолютно бестолковое существо, и вам действительно нужно идти чем-то другим заниматься. Если так будет, тогда придите и расскажите. Но думаю, что так не будет. Я думаю, что вы увидите, как реагирует на вас и на ваши знания комьюнити. И из 50 комментариев, которые вы там оставите, окажется, что 5 из них оказались очень в тему.
И 5 из них оказались в топах. Значит, вы что-то понимаете, значит, у вас есть какой-то... Ну, дальше мы оценим, дальше мы посмотрим на вас. Пока с вашим самодиагнозом делать что-то сложно. Дальше. Расскажите, мешает ли вам внутреннее противоречие, так как вы не любите соглашаться, а больше критиковать? Как этим управлять? Да, я действительно люблю больше критиковать, соглашаться мне скучновато, и это мешает. Да, у вас такой вопрос прямой, я вам прямо говорю. Это мешает. Было бы куда лучше, куда спокойнее жить, куда успешнее я бы был, если бы я был более... как это сказать, большим конформистом, то есть игроком по существующим правилам. Есть у нас правила, ну, например, вот мы даем гаишникам взятки, например. Ну, как это было еще 15 лет назад, это было общее правило. Меня это всегда возмущало. И я постоянно пытался с этим как-то бороться, пытался там как-то, вот, в общем, возмущался. А были люди, меня окружающие, которые говорили, чего ты возмущаешься? Ну, это такая вот сейчас так. Вот такое устройство общества такое. Да, каждый гаишник, у него зарплата маленькая, поэтому мы каждому даем немножко мзду определенную. А меня это возмущает. Было бы комфортнее жить, если бы меня это не возмущало. Я бы просто стал гаишником, понимая, что эти люди зарабатывают больше, чем программисты в те времена. Так что быть критиканом и нонконформистом — это такое клеймо такое неприятное. Дальше. Какие направления саморазвития и профессиональной активности наиболее эффективно способствуют карьерному росту и устойчивому доходу преподавателя в информационных дисциплин в региональном вузе? Направление саморазвития и активности. Мы как-то поднимали вопрос региональных преподавателей, и я тогда сказал, что если бы я был региональным преподавателем в небольшом городе, в небольшом вузе, я бы попытался там создать все равно некую группу, школу, течение, маленький кружок, занимающийся каким-то своим узким исследованием. Узким. То есть не нужно изучать Java, не нужно изучать Computer Science, не нужно изучать функциональное программирование. Вы не потянете эту тему, потому что вы маленький региональный вуз. У вас там нет мощностей для такого масштабного задела. И вы не будете хорошим преподавателем в области... Даже так, вы, может быть, и будете хорошим преподавателем функционального программирования. Но к вам не пойдут студенты, потому что это малый вуз, потому что хорошие студенты уезжают в Москву или Стэнфорд или в Берлин. То есть нет шансов вам привлечь на вашу тематику функциональное программирование, кого-то интересного, потому что по этой тематике есть другие преподаватели в более качественных вузах. Но если вы будете изучать, например, создадите свою базу данных, например, которая хранит данные не в реляционных таблицах и не в NoSQL формате, а в каком-то новом формате. Вот неизвестном человечеству, в чем-то, может быть, обгоняющим другие форматы, может быть, наоборот, отстающим, но новый, свой уникальный формат. У вас будет своя база данных. Вы ее создадите, никому не нужную базу данных, потом о ней напишите статью, одну научную, опубликуете, вторую научную опубликуете. Вы станете таким полусумасшедшим ученым, но в хорошем смысле. К вам могут начать тянуться студенты. Они будут понимать, что этот человек сидит в этом вузе, ему плевать на то, где он сидит, региональный он, не региональный, но у него есть тема в жизни, и он этой темой увлечен, стоит к нему подключиться. У вас начнут появляться сообщники, у вас начнут появляться студенты, которым вы интересны, просто как личность. И ваша тема тоже будет интересна. Вот так, вы как-то выделитесь на этом сером фоне, который вас окружает. Но не конкурируйте с Высшей школой экономики или МГУ. У вас нет шансов победить. Вы проиграете по всем фронтам. Дальше. Как распределить время, если занимаешься своим проектом помимо работы? Начинается проседание по работе. Как не выгореть при pet-проекте? Да вы не выгорите, если у вас есть... если есть челлендж, если есть проблема, не будет выгорания.
Если есть сопротивление, то вы будете его преодолевать, и в этом преодолении пройдет вся ваша жизнь. Вы никогда не будете чувствовать депрессии. Депрессия возникает, когда не имеет смысла ваше движение. Когда вы делаете что-то, но это не нужно никому, ни вам, ни менеджменту вашему, ни вашей зарплате, ни вашей жене, ни вашим друзьям. Вы не понимаете, зачем вы живете. Вот это первый шаг к выгоранию. Но если у вас есть борьба, и вы в ней участвуете, вы не проиграете. Так что не бойтесь проседания на работе. Ну, боритесь с ним, боритесь, ну, как сказать, воюйте. Не отсюда у вас выгорание. Вот так. Не отсюда у вас... Да, вы не про выгорание, сори, вы спрашиваете про проседание на работе. А нет, выгорание. Как не выгореть при Pet Project? Не выгорите вы. Не выгорите, если этот проект нужен и вам он интересен. Так думаю. Так, дальше. Вы пропагандируете культуру высокого качества кода, архитектуры и так далее. Почему не делаете видео с лайв-кодингом? Код-ревью кода подписчиков. К вам бы новые подписчики пришли. Мне кажется, это скучно. Лайв-кодинг. Вот просто скучно. У меня когда-то был опыт небольшой, ну такой, там я 50 или с лишним вебинаров провел, это было года 4 назад, я прекратил этим заниматься. И на вебинарах я делал лайв-кодинг. Ну, казалось бы мне тогда, что это как будто... Ну, там, да, был не лайв-кодинг, вы можете посмотреть на YouTube-канале мои вебинары, где лайв-кодинг. Но он был не совсем лайв, там были разборы конкретной темы каждый раз. Я показывал, как можно использовать декораторы, как можно правильно использовать эксепшены в Java, как нужно правильно дизайн объектов делать, как избавляться от статических методов. То есть такие тематические были вебинары. Может быть, можно попробовать провести лайв-кодинг, но я не представляю, кому это будет интересно. Сидеть, смотреть, как я код пишу. Я постоянно переключаюсь между окнами. Я постоянно какой-то у меня командную строку. Не знаю, это будет какой-то месс, мне кажется. Может быть, код-ревью сделать чьего-то кода. Но это будет короткое видео. Я за 5 минут сделаю код-ревью. Я не делаю длинные код-ревью pull-реквестов. Я открываю, смотрю, 3 минуты мне нужно, и я понимаю, в чем ошибка ключевая. Я отмечаю несколько пунктов ошибочных и заканчиваю. Так, чтобы открыть какой-то чужой проект и в нем копаться 40 минут, а вы будете смотреть, как я это делаю, мне будет это как будто бы скучновато, так мне кажется. Но подумаю, может быть, попробуем. Дальше. Вы говорили, что лучше становиться владельцем продукта, вместо того, чтобы быть джуном, мидлом, сеньором. Не сделает ли это тем, против чего вы выступаете, тем самым менеджером, который всеми руководит и сидит на созвонах? Нет, если вы владелец продукта, технический владелец, то вы не менеджер, у вас нет созвонов. Вы знаете, как работает, какая технология, вы знаете, как работает фреймворк, вы архитектор своего продукта. Менеджер, он же технически безграмотный, он действительно такая смазка в общей машине. Его вставляют, им все дыры закрывают, где нет коммуникации между людьми, где людям трудно договориться, где у людей нет четкого распределения обязанностей, где люди не знают, какие конкретно задачи нужно выполнять, где люди не могут пообщаться друг с другом, у кого не налажены каналы коммуникации, туда вклеивают менеджеров. И менеджеры выполняют роль, таких клоунов, скоморохов, которые пытаются общую атмосферу поддержать, собрать всех, обнять всех, станцевать. Давайте, ребята, не будем грустить, давайте все улыбнемся. Это роль современного менеджера. Но архитектор — это про другое. Как-то я все про менеджеров, плохо отзываюсь. Но вы уже привыкли, я думаю. Дальше. Можете, пожалуйста, рассказать подробнее про то, как работает оплата труда в ваших проектах, которые подключены к Xerocracy? В частности, как вы формируете бюджет для этих целей? Оплата происходит в формате микротаскинга. Программист приходит в проект, видит в бэклоге задачи, берет любую задачу из бэклога, либо ему дают задачу из бэклога, смотря как в проекте устроен процесс обмена задачами между архитектором и исполнителями.
У нас в проекте архитектор, в некоторых проектах у нас архитектор назначает задачи, в некоторых у нас просто бэклог, и люди, которые там работают, видят, что у задачи нет пока исполнителя, берут задачу, выполняют ее, присылают pull request. Pull request просматривается либо архитектором, либо несколькими людьми до архитектора, и затем принимается. Pull request принимается, и тут же деньги попадают в карман программисту. Программисту не нужно для этого никаких аппликейшенов делать, ему не нужно нигде регистрироваться, ему не нужно запрашивать доступ к проекту. Он просто видит бэклог, поскольку у нас проекты open source. Он просто видит список задач, берет любую, выполняет, получает деньги. Все. И я думаю, что в таком формате и должны работать программисты. Он закончил задачу, закрыл ее, получил свои 20, 30, 40 долларов, сколько получил. И дальше он может не выполнять ничего в этом проекте. Он может пойти в другой проект. То есть нет никакой привязки программиста к конкретному проекту. Программисты вольны контрибьютить в любые проекты, которые могут найти на нашей платформе. Теперь вопрос с другой стороны, как тот, кто деньги дает, да, как он понимает, кому платить. Тот, кто хочет, чтобы в его проекте происходила работа, и с ним работали программисты, он имеет некий бюджет, не знаю, 10 тысяч долларов, 100 тысяч долларов, миллион, зависит от того, какая у вас возможность, какие задачи вы решаете. У вас есть архитектор, который знает, какие задачи ставить, и у вас есть деньги в каком-то количестве. Вы эти деньги кладете на баланс, и дальше происходит процесс их раздачи между программистами. Вы не знаете, сколько вы потратите, вы не знаете, какой будет конечный кост продукта, и никто не знает, и в обычной разработке никто не знает. Пойдите спросите в обычную команду, сколько будет стоить разработать какой-то софт. Вам никто не скажет. Вам скажут, сколько мы в месяц получаем. Вам скажут, сколько мы хотим кофе выпить за месяц. И какая у нас стоимость страховки, парковки и аренды офиса. Это все вам четко скажут. Но сколько будет продолжаться разработка, никто не знает. Так же и в нашем случае. Но в случае микротаскинга вы трекаете расход денег каждые несколько минут. Вы не ждете конца месяца, чтобы увидеть, что оказывается вы за месяц разработали всего 3 фичи. И теперь нужно что-то делать с этими кодерами, которых вы всех наняли на full-time employment, и уволить их уже нельзя. И они будут с вами сидеть еще год, пока вы их уже не выгоните с большими отступными. А в нашем формате вы понимаете каждый день, каждые несколько часов, вы видите, с какой динамикой происходит развитие кодовой базы. То ли мы быстро добавляем фичи, вы видите, сколько они стоят, каждая из них, то ли идет торможение. Вы с архитектором коммуницируете, и архитектор вам сообщает, что вот сейчас мы делаем вот эти 5 фич. У нас для этого 100 задач открытых, 15 программистов работает. И вы видите динамику расхода денег. И самое важное, что каждый программист заинтересован исключительно в том, чтобы принести результат вашей кодовой базе. Не в том, чтобы до офиса доехать и просидеть там целый день. Не в том, чтобы найти себе другую работу, пока он сидит у вас в офисе. А он заинтересован отдать вам несколько десятков или сотен строчек кода. И получить за это микроплатеж. Но таких микроплатежей он за день может получить десяток. Там 10 долларов, там 20, там 30. Вот у него за день набегает та же сумма или близкая к той сумме, которую бы он получил, сидя в офисе. Вот ключевая разница между оплатой за время, которую я считаю рабством современным. Это у нас, у всех, у вас и у меня в том числе. Нам всем платят за время, то есть мы такие современные рабы. Мы продаем свое жизненное время. Мы приезжаем в офис, сидим, уезжаем, приезжаем, уезжаем. Что-то мы делаем, да, мы как-то контрибьютим, но у нас возникает выгорание, бессмысленность, мы не понимаем, зачем мы это делаем. У нас нет ежедневной обратной связи. Нам ежедневно не говорят: молодец, молодец, получилось или не получилось, потому что Xerocracy, она еще и штрафует. Не деньгами, но поинтами. Она не забирает деньги у программиста, но она дает ему при каждой оплате, при каждом микроплатеже, при каждой микрозадаче идет расчет, почему такая сумма начислена. За pull request можно получить от 4 долларов до 50 долларов. А может быть в некоторых проектах, смотря какой там бюджет, может быть и больше. Так вот эта сумма, она определяется исходя из метрик внутри одного pull request. Насколько он быстро выполнен, насколько он большой, насколько он малый, как он прошел ревью, сколько было код-ревью, а было ли вообще код-ревью и так далее. Набор факторов учитывается, и человек получает микроплатеж, микро-реворд за свою работу. Understand? Так работает. И так должно работать. В моем понимании так должен работать менеджмент. Через микро-реинфорсмент.
Как спорт, то же самое. Мы должны постоянно давать обратную связь на все действия участников команды. Каждый день мы должны видеть, как мы двигаемся, каждый программист. И когда так происходит, то это выгодно для того, кто дает деньги, кто платит и заказывает музыку. И для программистов. Они каждый понимает, что их каждое следующее движение – это небольшой вклад в общее дело. И это не слова, это не общие слова на митингах, когда CTO выступает и говорит: ребята, вы все приносите вклад, вы все… Это все вранье и втирание очков. А Zerocracy дает вам реальную цифру. С вами никто не говорит, нет никаких митингов, никто не возит вас на тимбилдинги. Вам каждый день дают микроденьги, показывая, где вы молодец, а где вы должны стараться лучше. И вы, конечно, заинтересованы и стараетесь лучше. Ну вот пообщайтесь с теми людьми, кто у нас работает на платформе. У нас там пока маленькие обороты и небольшие проекты, но вы увидите. Приходите к нам в чат в Telegram, Zerocracy он называется, и там можно обсудить все эти вопросы и посмотреть, как работает. Так, дальше. Какие новости про школу архитекторов? У нас есть школа архитекторов, мы ее открыли, как обещали. Мы провели уже 5 встреч. Каждые 2 недели мы встречаемся. 5 раз мы уже встретились. У нас было сначала, на первой встрече нас было человек 20. Сейчас нас осталось человек 12. Ну, приходят на каждую встречу. То есть не все приходят и не каждый раз, но приходят. И мы каждый четверг проводим. И теперь будем на эти встречи приглашать людей. Вот в этот раз мы пытались так сделать, правда, никто не воспользовался этой возможностью. Мы будем приглашать туда людей за деньги. Вам придется заплатить, чтобы подключиться к нашему совещанию, но заплатить вы сможете только деньгами внутри платформы Zerocracy. То есть вам нужно будет сначала сделать несколько pull-реквестов, несколько баг-репортов в нашей репозитории, заработать там некий баланс, а потом его можете использовать для подключения к школе архитекторов. Такой формат. Следите за новостями. Я в следующий четверг выложу ссылку, как можно будет подключиться, имея уже баланс. Вам к следующему четвергу нужно, через четвергу точнее, нужно уже что-то заработать. Так что пытайтесь сделать какой-то вклад, внести в наши open source репозитории. Так, дальше вопрос Павел задает. Считаете ли вы, сколько калорий в день потребляете? Заметил, что при повышенном потреблении углеводов голова работает лучше и дольше. Да, я это заметил еще когда студентом был, что чем больше я шоколадок съем за день, чем больше пирожных, тем жизнь моя будет лучше. Но стараюсь этого не делать. Я, к сожалению, себя вынужден ограничивать в сахаре, потому как уже не студент, и все говорят, что это вредно, хотя я люблю очень сладкое. Так что да, на ваш второй вопрос ответ да, я заметил тоже. А на первый, считаю ли я калории? Нет, не считаю. Я когда-то пытался пару дней этим заниматься, но делать это крайне сложно. Непонятно, сколько калорий в какой еде. Каждый раз заниматься подсчетом – это невыносимые затраты времени, внимания моего. Так что я бросил, какие-то даже приложения ставил, вводил туда цифры, но в итоге просто пришел к простой формуле. Нужно просто есть меньше по объему. Просто съедать меньший объем еды, и это должно спасти. Ну и воздерживаться от сладкого и от мучного. Вот такое простое мое правило. Я тут ничего нового вам не сказал. Так, дальше. Спрашивают меня. Вы варите спагетти меньше времени, чем указано на пачке? Если да, то насколько меньше? Нет, я варю больше, чем указано на пачке. Я не люблю аль денте спагетти. Я люблю как раз такой более Russian style. Кстати, вопрос зрителям. Вы знаете, что такое аль денте? Откуда происходит термин аль денте? Вот подумайте и напишите. Я пока продолжу. Дальше. Хочу закоммитить в ваш репозиторий, но не знаю Java. Когда будете делать проекты на Python или Go? У нас есть проект на Python, называется iBolid, и у нас есть проект на Go, называется Refrax. Напишите мне в личку, в Telegram, я дам вам ссылки на эти проекты, и, пожалуйста, приходите, коммитьте туда, и туда много контрибьютят, и проекты вполне себе развиваются. Дальше. Как вы думаете, останутся ли в ближайшие лет 10-15 вакансии high-low от разработчиков? Движки базы данных, демоны поиска и так далее. На C++, Rust и подобных. Нужно ли готовить запасной вариант при опыте в 15 плюс лет? Такой вопрос интересный. Хочется сказать, что не останутся.
Так хочется сказать. Я так и скажу. Думаю, что не останутся. Думаю, что вопросы системного дизайна и системного программирования будут все-таки решены к тому времени. Останутся какие-то разработчики, но их будет крайне мало. Вот есть сейчас люди, которые занимаются дизайном компиляторов. Да, они существуют. Кто-то делает Clang компилятор, кто-то делает GCC. Эти люди есть. Но их сейчас на несколько порядков меньше, чем их было 20-30 лет назад. 30 лет назад делали все. Этим занимались многие, потому что это было важно, и много было нерешенных вопросов там. Сейчас как будто бы все решено. То же самое в базах данных. Можно заниматься разработкой Postgres. Как будто бы через 10 лет это будет уже настолько стабильное решение, что у вас будет мало таких high-load разработчиков системного уровня, глубокого уровня, где вы будете что-то ускорять. И плюс еще и LLM-ки добавятся, которые смогут это делать даже, наверное, быстрее и лучше, чем вы. Так что думаю, что мы будем в целом подниматься по уровню, по размерам абстракции вверх. Мы будем все дальше и дальше от железа, будем все дальше и дальше от вопросов операционной системы, оптимизации скорости, хранения данных. Мы поднимемся на уровни другие. Так что думайте, где вы будете. Дальше. Получится ли сегодня нормально сказать «пока» и отключиться, а не оборвать? Я не понимаю, как это сделать. Я вам говорю «пока», потом я нажимаю «end stream». Точнее, не так. Я говорю «пока», потом я жду, пока... У меня же картинка на экране, которую я вижу, она отстает секунд на 40. Вот я сейчас смотрю на экран, и там вижу себя, который говорил 40 секунд назад. Я вам говорю «пока», потом жду, пока картинка перестанет разговаривать, и потом нажимаю «end stream». И потом выключаю камеру. Я не знаю, что я делаю неправильно, что он обрывает. Подскажите, если сможете, напишите, я попытаюсь по-другому действовать. Так, дальше. Как перестать смотреть новости? Вроде решил, от всего отписался, ментально вроде легче становится, головой понимаешь, что мне это не нужно, а потом опять. А вы смотрите Инстаграм. Включите себе или ТикТок. Включите себе ленту ТикТок и Инстаграм, листайте ее. Там будет куда интереснее контент, там не будет новостей толком. Вас это мало будет интересовать, кто в какой стране, в каком доме, какой президент что сказал. Вы будете смотреть просто смешные ролики и подсядете на это. От новостей вас отвернет, это будет не так интересно. ТикТок, Инстаграм, они дают настолько цепляющий, настолько эффективно работающий контент. И я уже вижу, я сам листаю эту историю, каждый день трачу на нее довольно много времени. Конечно, не часами, но я думаю, что за день минут 10-15 я точно трачу на пролистывание ленты. И вижу, что я не могу удержаться на одном ролике больше буквально 2 секунд. Если там что-то начинает мне говорить, и я вижу, что в течение 2 секунд я вижу, что мне неинтересно, я пролистываю. И на очень высокой скорости листаю контент. И после такого листания вернуться обратно в программирование довольно тяжело, потому что скорости обработки информации разные. При TikTok потоке информации мой мозг работает куда быстрее. И у меня вот это несоответствие скоростей на меня влияет. Поэтому я стараюсь и листать его тоже несколько раз в день всего, а не каждые 5 минут, как многие делают. Так, про фронтенд вот мне подтверждают, что все так. Значит, я не ошибаюсь. Какая вилка зарплаты у старших разработчиков в российских бигтех? Я не знаю, я не могу вам сказать прям вилку. Думаю, что... я не знаю, какая верхняя граница у прям старших... Что такое старшие разработчики? Это девелоперы, которые senior девелоперы, да, которые кодят и кодят, и у них может быть небольшая команда, да, рядом с ними. То есть мы не берем менеджмент, потому что у менеджмента там может быть зарплата в десятки раз больше, чем у кодеров, и чем какие бы кодеры ни были. К сожалению, это так. У кодеров, я думаю, что, может быть, 1500, наверное, это такой нижний, от 500, наверное, стартует и дальше вверх. Я думаю, что не так много людей, у которых там за миллион зарплата. Возьмите, наверное, такую вилку. 500-миллион. Это вот девелоперы такие прям опытные, там 20 лет плюс опыта в бигтехах. Я думаю, так получается. Так мне кажется.
Ну, может быть, не 500, может быть, 400, вот так, может, 400 и там сверху, может быть, даже до миллиона. Как тебе новый альбом Дорна? А кто такой Дорн? Я не знаю, к сожалению. Точнее, знакомое такое название, но я не могу сказать, кто это. Что вы думаете про биткоин? Это новое золото? Думаю, что, ну, можно так сказать, наверное, да, новое золото. Ну, да, это похоже на золото, оно такое же бессмысленное в практическом смысле и обеспечено ценностью исключительно в спекулятивном, исключительно благодаря спекуляциям. Именно благодаря тому, что нас заставили думать, что у золота есть ценность. Вот как большевики пришли к власти в начале прошлого века и декларировали, мы отказываемся от золота, от бриллиантов, все это пустое, все это пыль по сравнению с реальными ценностями, по сравнению с заводами, фабриками, трудом рабочих, человеческим капиталом. Это главное. А вот эти все золотые украшения и камешки, которые почему-то стоят как завод, какой-то один камень стоит как весь завод, они это все перечеркнули. А потом очень быстро спохватились, потому что мир вокруг них, он по-прежнему продолжает ценить камешки и золотые слитки, которые никакой реальной ценности не представляют, но капиталу или капитализму выгодно, чтобы в этих камешках была ценность, чтобы можно было транспортировать человеческий труд из места в место компактным образом в виде одного маленького камешка, который называется бриллиант, алмаз. И большевики вернулись к этому и стали возвращать назад ценности, стали контролировать границы, стали запрещать к вывозу золотые слитки, золотые украшения, бриллианты, стали их изымать, экспроприировать, потому что оказалось, что они таки нужны все-таки. Мы не можем без них, пока страна находится в окружении капиталистического мира. И все вернулось, и в Советском Союзе в том числе золото имело ценность, и золото продавалось, и покупалось, и его добывали. Хотя абсолютно бестолковая идея, да? Почему мы должны на этот золотой металл молиться и считать его ценным, хотя что в нем, какой в нем смысл? Это исключительно инструмент переноса, транспортировки труда человеческого. То есть вы ко мне приезжаете с этим слитком и говорите, а теперь работай на меня, потому что я тебе привез 100 грамм золота. И я в полном воодушевлении начинаю на вас работать, просто потому, что у вас есть желтый кусочек металла. Труд мой начинаю вам отдавать. Вы мне отдаете металл. Я с этим металлом поехал в Италию, там показал его кому-то. И мне с удовольствием на этот металл обменяли штаны, рубашку. То есть поработали на меня тоже, сшили мне одежду и отдали. Я с этим металлом, и они дальше с этим металлом поехали дальше. То есть это инструмент переноса труда человеческого, так я понимаю. Хотя я не экономист, конечно. Дальше. Мы работаем инженерами в машиностроении. И то, что вы рассказываете, также откликается в нашей сфере, пишет Олег. Хорошо. Инжиниринг очень отстает от программирования. Но проблематика схожа. Ну, значит, мы с вами коллеги, по несчастью. Слышал какого-то блогера, он говорил, что джуны все. 1000 человек на вакансию. Так ли это? Я уже говорил об этом. Если бы это было все, если бы чат GPT мог все заменить, приходите в наши проекты, которые мы делаем на Zerocracy, вот в наш EOLang, который мы разрабатываем, и другие. Мы там платим за успешные pull-реквесты. Ну возьмите чат GPT и сделайте нам успешный pull-реквест и заработайте на этом $20-30. Не программируйте. Вот вы там джун, не джун, кто угодно, сделайте это. Но никто же не делает, не получается. Ну, присылают нам какие-то pull-реквесты, но мы их реджектим, потому что по ним видно, что они не годятся. О какой замене джунов и вообще программистов машинами идет речь в мире, если вот конкретный кейс, его никто не может выполнить. Вот я сейчас говорю, меня слушает 150 человек. Кто-нибудь из вас возьмите, включите любой LLM, бесплатный, платный, зайдите на сайт, в наш GitHub репозиторий EOLang и пришлите нам pull-реквесты, мы вам заплатим за них. Но вы не пришлете, используя любые LLM-ки современные. Я пробовал сам, мы сами это пробовали. Не может GitHub Copilot ничего толкового создать, он не может решить наши задачи. Многие из которых решаем мы джунами,
Обычными программерами с опытом 2-3 года. То есть мы не дошли до того уровня. Это все эти истории о том, что джуны, все, их нужно увольнять, это только спекуляция. Это исключительно выгодно компаниям или всему рынку, который активно агитирует за искусственный интеллект. Для того, чтобы разогревать тему. Для того, чтобы туда еще инвестировали. Для того, чтобы тренд этот, он был на подъеме. Это выгодно капиталистам, прежде всего, которые оплачивают новости. Им нужно, чтобы то, что они вложили условно в чат GPT, выросло. Представьте себя на месте капиталиста. Вы купили акции OpenAI. Ну, OpenAI это такая, я использую как такой абстрактный OpenAI. Допустим, вы купили малый стартап, небольшой, который далеко от OpenAI. Но, тем не менее, вы вложили в него свои $100 миллионов, как венчурный капиталист. Дальше вам нужно, чтобы из 100 миллионов получилось 500 миллионов. Но вы понимаете, и все это понимают, что этот AI, он не может пока, например, писать код вместо программиста, и не может кино снимать вместо режиссера, и не может книги писать пока вместо писателя. Пока они не могут это все делать, и неизвестно, сколько еще не могут это, сколько еще не смогут. Но вам нужно из 100 миллионов сделать 500, причем к концу года. Что вы сделаете? Вы еще 10 миллионов вложите в средства массовой информации и расскажете там, что программисты все будут уволены скоро, все режиссеры будут уволены, все писатели будут уволены. И пойдет движение. И вы, смотрите, и вернете свои 500. А мы, как люди сторонние, слушаем всю эту медиаподдержку и думаем, что там нам говорят то, что на самом деле происходит. Не слушайте, говорю еще раз, блогеров, посмотрите на реальность. Вот тикеты, вот задачи. Их никто выполнить не может ни с какими LLM-ками. Дальше. Значит, пишет нам зритель. Вам не кажется, что в прошлом выпуске вы обосновали постулаты IT diversity, против которых раньше выступали? Там мы говорили о том, что с красивой девушкой я готов поговорить без плана, а от других хотел бы план разговора. Не понял про IT diversity, наоборот получается. Я как бы против diversity, если я так говорю. Ну, я вам говорил 100 раз, я сексист, я отношусь к людям, к женщинам по одному, к мужчинам по другому. И я не вижу в этом, называется это сексизм сейчас, но я не вижу в этом проблемы и считаю, что так и нужно. Мы должны видеть то, что дала нам природа, в лучших ее проявлениях. Это прекрасно, что есть два разных пола, есть женщины, есть мужчины. Я принадлежу к одному лагерю, а девчонки, они из другого лагеря. И закрывать на это глаза и говорить, что перед тобой просто человек, это странно, глупо и как бы неестественно. Так, я думаю. Конечно, дискриминировать по половому признаку – это совершенно другая история. Дискриминация – это когда вы не разрешаете на основании, хотя и тоже другая история, но тем не менее, в определенной степени дискриминация тоже полезна и нужна. Например, во многих странах мира, в том числе в России, существуют ограничения на профессии, которыми может заниматься женщина. Это самая прямая дискриминация по половому признаку. Женщину просто не пустят в определенные профессии, потому что эти профессии сопряжены с риском для здоровья, с риском для нервной системы, для физического, для многих вещей, для многого. Мы дискриминируем, мы не пускаем женщин в эти профессии. Хорошо это плохо? Я считаю, что хорошо. Мы дискриминируем детей по возрастному признаку, мы не разрешаем им покупать алкоголь. И нам плевать, что дети думают об этом. Они могут возмущаться, они могут говорить, что это несправедливо, мне уже 17 лет, я тоже хочу выпить вина на день рождения. Но нам все равно, нам плевать на его мнение, этого ребенка. Мы его дискриминируем. Так же, как и на женщину нам плевать, если мы ее не пускаем в те профессии, где мы считаем, что ей будет плохо. Вот мы решили все вместе, что женщины не будут в какой-то, они в горной промышленности не могут участвовать, в забой ходить и так далее. Да, женщина может возмутиться, сказать, я хочу как мужчина, тоже в забой, тоже с молотком отбойным. Но коллектив, социум весь вместе решил, что нет. Так что определенная дискриминация, она хороша. Или, например, дискриминация в обратную сторону. Мы можем сказать, что мужчина не должен в присутствии женщин нецензурно выражаться.
А мужчина вам скажет почему, а женщина вам скажет а почему, а я хочу послушать, как он ругается нецензурно. Но мы принимаем такое общее правило, как социум, что это поведение считаем недостойным и дискриминируем и женщину, и мужчину. Мы говорим женщине, не слушай, когда вот так разговаривает мужчина. Это недостойно. Ни его, ни тебя. Так не должны, мы не должны себя так вести. Но есть женщины, которые скажут, а мы их не слушаем. Мы их называем феминистками и стараемся игнорировать их мнение. Вот я за это, за то, чтобы дискриминировать в определенном смысле и не видеть в этом проблемы. Так, дальше. Работаю в российском бигтехе. Стоит ли менять работу, если есть оффер в Грузии от изначально российской компании, занимающейся HFT? HFT это, видимо, High Frequency Trading. Зарплата там выше. Не знаю, я тут не рекрутер, не знаю. Может быть. Но я бы не уезжал из России. Мне кажется, Грузия это не та страна, где комфортно жить и хорошо жить. Мне кажется, она бедная, она сильно отстает от России, особенно от центральных городов. Так что туда переезжать за большие деньги. Тем более вы теряете в российский бигтех. Ну, вообще бигтех, смотря какой бигтех. R&D в Сбере вы пишете. Нет, я бы оставался в Сбере и никуда бы не двигался. Так, дальше. Был ролик, где вы рассказывали о жизни в Амстердаме. Много хороших инженеров выбирают его местом жизни и сейчас. Что хорошего можете вспомнить по прошествии лет об этом интересном городе и стране? Ну, я вам скажу одну историю, расскажу из Амстердама. Мы как-то там брали машину на прокат, и на этой машине дней 5 ездили по Голландии. Посмотреть разные города, заезжали туда-сюда, катались на ней и приехали возвращать ее в аренду через 5 или 6 дней. А погода была мокрая. Ну, как у них всегда. У них почти всегда мокрая погода. Дождь идет. То меньше, то больше. В общем, дождливая, мокрая погода 5 дней. Представляете себе, как мы катались. И вот мы приезжаем возвращать ее в аренду. И я рукой провел по крылу автомобиля, голой рукой. И у меня на руке практически нет грязи. Все, рука чистая осталась. Вы представляете, какого бы цвета была моя рука после того же самого где-нибудь по путешествия по России? Вот это мне запомнилось. Очень чистая страна. Это, мне кажется, самая чистая страна в мире. Даже страна, не столько город Амстердам, сколько страна. Это уникально. Как они этого добиваются, как можно так чистить улицы, дороги, сложно сказать. Вы просили из хорошего, вот я пытаюсь вспомнить хорошее. Ну, там высокая социальная защищенность программистов. Если вы уже устроились на работу и вам дали контракт, а там контракты в основном пожизненные, без ограничения сроков. Там сначала контракт на год, по-моему, дается обычно, а потом с вами подписывают, по-моему, 1 год, потом 2 год, а 3-й год уже с вами обязана компания по закону подписать lifetime контракт. И он очень жестко регулирует возможности вашего увольнения, которые практически равны нулю. То есть вас уволить практически невозможно. Это даже жестче, чем в России. Это тоже запомнилось как, наверное, такой хороший элемент социальной защиты тех, кто работает на зарплату. Вот. Ну, наверное, красиво в Амстердаме. Если вы любите такую культуру, такую деревенскую, такая деревенская плюс такая деревенская ухоженность. Амстердам это не Лондон, это не Париж, это не Берлин, это не Москва. Это маленький городок, там невысокие дома. Ну, там есть в центре эти небоскребы какие-то, но весь остальной Амстердам это невысокие дома и невысокие маленькие улочки. Нет там прям больших проспектов в таком количестве, как в Москве. Это деревня, по сути. Но она такая по-деревенски красивая. Если вам такой стиль нравится, если вы хотите ездить на велосипеде на работу, я только на велосипеде везде перемещался. Машина вам практически не нужна, только если вы хотите поехать за город. То на велике везде вы с велосипедом, все у вас такое компактное, все у вас такое домашнее, вы чувствуете себя как в деревне живете. Это тоже запомнилось как плюс. А минусов там огромное количество. Их даже не буду начинать перечислять.
У меня есть, кстати, на YouTube видео, где я рассказываю на одной из конференций, рассказываю о жизни в Амстердаме, причем, по-моему, на русском языке. Вы можете поискать это видео, ему лет 7, это в Украине, я выступал в Днепропетровске на конференции, и там рассказал про Амстердам. Это было свежо очень, потому что я только из него уехал, или там пару лет как уехал из Амстердама, я все хорошо помнил. Посмотрите видео, все подробно рассказано. Дальше. Знакомы ли вы с системой управления клиентократия от Вкусвилл? Нет, не знаком, я даже термин такой не слышал раньше, но могу себе представить, о чем это. Полный фокус на клиента. Наверное, это хорошо. Так, дальше. Что посоветуешь, чтобы преодолеть страх перед новой задачей, так как из-за страха просто не садиться за задачу в самый последний момент и на грани ее сдаешь. Страх перед новой задачей. У меня тоже такой страх есть, и я стараюсь, зная свой страх, я стараюсь перед новой задачей немножко дать себе возможности походить вокруг да около и сделать вид, что как бы никто меня не заставляет. То есть это для меня не задача, не необходимость, а вот я как бы делать просто нечего, поэтому займусь вот этим. Так я делаю. Но без насилия над собой. Лично со мной насилие над собой не работает. Может быть, у кого-то работает. Вы должны просто изучить себя, понять, каким образом собой управлять, так, чтобы получалось это делать. Так, давайте посмотрим ВК вопросы. Так, Дмитрий спрашивает на ВК. Как в условиях жестких дедлайнов балансировать между качеством кода и быстрыми, местами костыльными решениями? Или стоит успокоиться и всю красоту наводить после MVP? Нужно просто документировать ваши костыли. Вы оставляете так или иначе технический долг внутри кодовой базы. Нужно делать так, чтобы он был видим. Документируйте его. Пишите to-do, пишите маркеры. Мы используем puzzle-driven development. Мы оставляем маркеры, которые потом автоматически превращаются в новые задачи, но уже после того, как закрыта ваша основная задача. Невозможно всегда работать на высшем качестве, невозможно всегда держать планку, особенно если есть давление по скорости. У нас ровно то же самое. Некоторые задачи просто не получается закрыть, при этом не нарушив требования статических анализаторов или юнит-тестов. Мы дизейблим юнит-тест, мы отключаем юнит-тест, понимая, что сейчас нет времени его фиксить, и пишем над ним маркер, оставляем так называемый пазл, в котором сообщаем будущим разработчикам: ребята, мы задизейблили тест. Почему? Потому что нет времени его фиксить, но вы, пожалуйста, в будущем решите эту проблему. Весь технический долг таким образом накапливается в кодовой базе. Его можно систематизировать и приоритизировать, и вернуться к тем частям, к которым нужно вернуться. Так, дальше. Как в Puzzle-Driven Development решается проблема, когда разработчики пишут красивые классы и тесты для них, но в процессе теряют изначальный смысл задачи и начинают разрабатывать немного не то, не видя цели юзеров? Это очень хороший вопрос. Это случается и постоянно. Это постоянно случается, но это случается в любом другом программировании. Возьмите любого другого кодера, и он тоже будет так же ошибаться. Если только вы не один единственный девелопер в проекте, тогда у вас вся идея в голове, вы знаете, куда вы движетесь, и то в этом случае вы можете завернуть не туда. Мы принимаем это как данность. Да, девелоперы ошибаются. Да, кодер может накодить не то, что нужно. Но если все происходит в микрошагах, если это движение идет как инкрементально и очень fine-grained, то есть очень декомпозировано на микроинкременты, то цена ошибки, она невелика. Да, ваш разработчик сделает класс, который красивый, и к нему тесты, но он не то, что нужно. Ну и черт с ним, мы заплатили ему за это $20. Следующий разработчик увидит это и напишет баг-репорт и скажет: эй, у нас тут класс, он делает не то. И мы его проигнорируем, например, мы не обратим внимания, но тоже ему там заплатим за этот баг-репорт. Потом третий разработчик опять обратит внимание. Разработчики как муравьи в улье. Каждый движется в свою сторону. Если вы посмотрите на движение одного муравья,
то вы удивитесь, сколько бесполезных движений он совершает. Он бежит в самые разные стороны, он путается, он падает, он повторяется, он делает бессмысленные движения. Но когда они все вместе действуют, то получается у них построить целый улей. Вот та же самая концепция у нас. Каждый девелопер – это маленький муравей, которому мы прощаем ошибки. Многие ошибки готовы простить. Но мы не рассчитываем, что один муравей построит улей. Нам не нужен один монстр, один крупный муравей, который знает, как строить улей, который придет и все сделает правильно. Мы не верим в возможность существования такого муравья. Мы верим в коллективный разум, в коллективные усилия десятков или сотен людей, каждый из которых имеет право на множественные и многочисленные ошибки. И мы готовы переделывать. Вы сделали неправильно класс, мы вам за это заплатили, мы его переделаем завтра, мы его удалим послезавтра, мы готовы делать микроплатежи. Но это лучше, чем держать в штате людей, которые сидят месяцами, и в итоге управляемость куда ниже. Но надежда на них огромная. Мы считаем, что у них получится. Они такие супер знающие люди, как строить муравейник. Но только десятки и сотни муравьев с правом на ошибку. Так, дальше. У нас тут еще пару минут и все. Как уйти от операционки при росте компании, если ты ключевой технарь, и теперь приходится диверсифицировать задачи и направления на своих сотрудников? Слушайте, это классический вопрос менеджмента, я вам тут нового ничего не скажу. Это у всех одна и та же проблема, как уйти от операционки, как перестать быть главным, так сказать, узким местом. Или книги читайте про стратегический менеджмент, про менеджмент компании. Это длинный очень разговор. Тут вы правильно мыслите, да? Вы хорошо, что вы уже идентифицируете проблему. Вы должны выходить из вот этого critical chain, критического пути. Убирать себя из критического пути. То есть, чтобы процессы происходили без вашего участия. Как это сделать? А главное, как себя убедить в том, что это нужно сделать. Это большая тема. Так, дальше Олег спрашивает, как подружить ООП и Spring? Трудно, не знаю. Я когда-то пробовал. Я даже хотел сделать доклад на конференции, где именно на этот вопрос ответить, но у меня не получилось. Я готовил, открывал этот Spring, пытался на нем писать, меня тошнило, я закрывал, и так у меня и не получилось. Не знаю, как это сделать. Когда Angry Tests появится в продаже? Пока их нет, но есть на Амазоне книжка. Покупайте там. Если вы в России, то подождите немного. Будет новая партия, я напишу. Так, давайте я выберу один вопрос или парочку. Сори, теперь не на все буду отвечать. Такой, может быть, философский вопрос. Как справиться с не очень гладким уходом из компании? Честно говоря, меня оттуда выгнали и дали понять, что я ничего не стою как разработчик. А с чем именно вы хотите справиться? С вашей теперь неуверенностью в себе, с вашим негативом по отношению к ним? То есть нужно понять, что вам не нравится. Потому что, может быть, вы ничего не стоите как разработчик, может быть, они правы. Что мы тут будем сейчас вам советовать, справляться, если я не знаю, что там случилось. Может быть, да, вы плохой разработчик, как я, например, плохой музыкант. Я не умею музыку писать. Если я пойду сейчас в оркестр или в какой-нибудь там джаз-бенд, то меня оттуда выгонят с позором, и я приду к какому-нибудь музыканту на стрим и скажу: Иван Иванович, как быть? Я был в джаз-бенде, меня оттуда выгнали и сказали, что я ничего не стою как музыкант. И мне скажет Иван Иванович: наверное, вы не стоите ничего как музыкант. И будет прав. Понимаете? Может быть, вы... посмотрите на себя реально, объективно, попытайтесь оценить, почему они вас выгнали. И если они вас выгнали объективно, и вы действительно ничего не стоите, то дальше попытайтесь задать себе вопрос: а могу ли я стоить чего-то как разработчик? Если могу, то сколько на это уйдет времени? Смогу ли я инвестировать это время в свое развитие? Стану ли я потенциально хорошим разработчиком? Кто-то, может быть, станет, кто-то нет. Не обязательно все должны стать разработчиками. Возможно, ваше призвание – это быть в джаз-бенде, играть джаз. А вы пытаетесь разработчиком стать. И в этот момент вы не становитесь музыкантом. Так же, как я сейчас становлюсь разработчиком, в общем, вы понимаете. То есть вы кем-то не становитесь в тот момент, когда вы пытаетесь стать кем-то другим. Вы чему-то говорите «нет», когда чему-то говорите «да».
Так что я не буду вас успокаивать и говорить, вы должны собраться, вы такой замечательный, у вас все получится. Это нет, это вам не поможет. Проанализируйте и постройте план действий. Пойдите к ChatGPT и задайте ему этот вопрос. Он вас натолкнет, он спросит у вас. Я уверен, что он спросит что-то подобное. Он скажет, что случилось конкретно. Почему так с вами поступили, что они говорили. И вы увидите. Так, все, последний вопрос выбираю, и мы заканчиваем. Сори. Так, тут пишут, что лайв-кодинг бы вы посмотрели. Почему у меня стоит страна Китай в гитхабе? Ну как почему? Чтобы не забанили мой аккаунт. Как почему? И вам рекомендую поставить China. Потому что придет момент, и аккаунты закроют. Или не придет, не знаю. Но я опасаюсь, не хочу потерять. Так, занимаюсь ли я спортом? Да, спортом каждые 3 раза в неделю хожу. Зарядка через раз. Не каждое утро, к сожалению. Но стараюсь, да. Как вы не принимаете во внимание ситуацию в России? Да в России нормальная ситуация. Отлично. Если вы про войну, так, не знаю, большие страны все ведут войны. Америка ведет войны, Израиль ведет войны, Германия ведет войны. Ну, так или иначе. Как вы принимаете ситуацию в Америке? Что она за последние там, полвека провела там 70 войн. Вас как-то беспокоит это? Ну, нет. Провела и провела. Так. Так, ну тут комментарий. Не надо муравьям улей строить. А, я сказал, что они улей строят, да? Муравейник, сори. Я, видимо, оговорился. Так, ну последний вопрос. Как вы празднуете день рождения? Есть ли какой-то обязательный ритуал для этого праздника? Ну, к сожалению, не праздную день рождения без всякого ритуала. Я не вижу это праздником. Я вообще не вижу смысла праздновать праздники, которые по календарю. Я стараюсь праздновать события, которые случились. Что-то получилось, вышла новая книга, запустили проект. Тогда имеет смысл, и праздник становится праздником. А просто потому, что пришло время, и на календаре опять это число, ну, кажется, что это какой-то слишком примитивный способ себя порадовать. Ну, кажется, что мы можем лучше, можем больше. Я не сторонник празднования. Когда приходят общенациональные праздники, я их всегда использую как момент для того, чтобы поработать над чем-то. От меня отстают все куда-то уезжают, начинают праздновать, а я неделю-две на Новый год, на майские праздники. Для меня это лучшие времена для того, чтобы посвятить себя какой-то сложной, такой длительной и требующей концентрации работе. Все, дорогие слушатели, я вас благодарю, мне нужно идти. Увидимся в следующий раз, тоже в 6 часов по Москве. В пятницу. Пока-пока. А, вы мне обещали рассказать, как я должен выключаться. Ну, давайте, я сейчас скажу пока-пока, подожду, пока картинка перестанет двигаться, и нажму End Stream. Вот все, что я могу. Пока-пока.